далеко, аж через мост. Да, команда Саратовская, у нас лига открытая, и двери открытые всем. Эта команда в прошлом году играла в Саратовской школьной лиге и дошла до финала. Встречайте, 73-я Саратовская школа, команда КВН HD. раз просят да? А мы еще раз встретим, мы же добрые люди. Так, ребята, помним, мы в гостях, а в гостях принято вести себя как дома. Мам, я тут. Так, во, во так буквально все воспринимаешь? Да, по-нормальному? А, простите, я просто... Здравствуйте, мы команда КВН HD. Шутим в высоком качестве. Во, а сейчас что такое? Ну мы же HD долго грузимся. Правда. А, ладно. Ну и для начала, дорогие друзья, хотим вам показать следующую сценку. Мила Йолович устроилась на новую работу. Фух. Свободная касса! <плодисмент> Валуев в детском садике тоже играл в ручеек. Мыть посуду надоело убираться, выход есть. банка в наши дни. Так не жаль, не двигаться это управление. Быстро, деньги в мешок, быстро, давай. Это что, волк и зай ну погоди. Заткнись, мультик запретили, каждый крутится как может. Да, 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 да. Это полиция, вы окружены, сдавайтесь. Заяц, надо рвать когти, вызывай, вызывай батальон. Карлсон, Карлсон, давай на крышу, мы выходим. Лежать, все, лежать, сказал. Отечественной войны у Сталина империи появилось много свободного времени. Товарищ Берия, а давайте с вами сыграем в прятки. Да, товарищ Сталин, давайте 198 й раз сыграем в прятки. Считайте до трех. Раз, два, три. А где же товарищ Сталин? Куда же он подевал? Может быть, он в шкафу? Нет его в шкафу. Стук-стук за себя. Игра «Что, где, когда», в которой все пошло на Здравствуйте, уважаемые знатоки. Я рад вас приветствовать на первой игре «Что, где, когда». И у нас вопрос. Вопрос от маленького мальчика из Москвы. Вопрос Ирине Грусь. Мама, где мои носки? Там, где ты их оставил? Один раз, браво! Второй вопрос. Кто владелец красного Феррари, разбитого роялем с госномером R123RR? Досрочно да ответ! Браво, звонок! Третий вопрос от Валерия Радаева. Здравствуйте! Какой полководец перевел войска через Альпы? А пользуясь случаем, хотелось бы задать встречный вопрос. До вас дошли деньги, которые вам выделило государство на ремонт сгоревшего тюза? со всеми познакомиться. И если все будет хорошо, то надеемся, что мы еще увидимся. Команда КВМ HD. Круче нас только Full HD. Большое. Команда КВМ HD. Ну что ж, и под еще более сильные аплодисменты я приглашаю все команды первого блока на сцену. Большое. Первый блок нам надо. команды имени Ирины Шетреско, Ханаман и HD. Максимальная оценка у нас 5 баллов. И в порядке получения информации оценки команды первого блока. Нам надо ЭПЭК. 4, 4, 4, все четверки. Спасибо. Команда имени Ирины Шей. 5, 5, 5. Это, а, это тоже 5. Все пятерки. Команда «Дресс-код» 26-я школа. 5, 4, 5, 4, 4, 4. Спасибо. Команда Хана Монтана, первая школа. 5, 4, 5, 5, 4, 5. Спасибо. И команда HD, 73-я школа Сарада. 5, 5, 5, 5, 4, 5. Ну что ж, не надо быть великим математиком, чтобы понять. Единственная команда, которая получила все пятерки в первом блоке, это команда имени Ирины Шейк, третья школа. Девочки, вот это, вот она грамота вам. Подойдите, получите. Оу.